А добавляем его обычно, когда что-нибудь готовим. А еще профилактируем им наших несушек. И чтобы куры не кашляли и не чихали, даем им этот недорогой продукт. И он отлично помогает. А начинаем давать его аж с осени. И всю зиму. И даем его аж 2 раза в месяц. А помогает нам в этом обычный репчатый лук. И крошим мы 2 небольшие головки. Аж на 20 кур, и поначалу они плохо его ели, а теперь долбят с удовольствием. И здесь ведь главное не переборщить, а то можно им навредить. А от вас лайк и подписка.